Мы находимся в здании Родовской основной общеобразовательной школы, где находятся ремесленные мастерские, где я в данный момент преподаю столярное дело. Я работал учителем с 2005 года, преподавал биологию и другие естественные науки. Когда я начинал преподавать, в нашей школе училось порядка 30-35 учеников, ну и, к сожалению, количество учеников с каждым годом уменьшалось, потому что в силу экономических причин разъезжались люди, и перед годом закрытия у нас обучалось всего лишь 14 учеников. Безусловно, положительным является то, что здесь школа ремесел организовалась, потому что, во-первых, здание оказалось в пользовании и, соответственно, за ним следят, ремонтируют, поддерживается температурный режим, осуществляется текущий ремонт. Ну и здание живет, и сюда приходят люди. Ну и, в общем, это позволило сохранить не только здание, но и рабочие места. И, безусловно, я буду только рад, если это в дальнейшем будет развиваться.